Вот. Сегодня вот чем займемся. Вот чем займемся. Поэтические вечера на метеостанции не проходят бесследно. Знаете, под предыдущим нашим видео о юбилее метеостанции оставили комментарий, мол, 3 минуты лили воду в начале видео про какую-то магаданскую тайгу и белые туманы, и к чему эта графомания, вы еще стихи почитайте, чтобы зрители окончательно уснули. Так вот, сегодня стихи в необычном формате. Что мы делаем? Мы берем любое стихотворение, которое мы хорошо знаем, и пытаемся перевести его на английский. Потом в интернете смотрим, как оно в хорошем переводе на английском существует, и смеемся, попали ли мы во что-то или нет. Сегодня у нас на переделке стихотворение Михаила Юрьевича Лермонтова «Белеет парус одинокий», все же знают. Там 3 четверостишья, но все знают только 2 четверостишья. А правила игры таковы, словарем пользоваться нельзя, будем выпутываться как можем. Начнем. Первая строчка звучит как «Белеет парус одинокий». Я могу сказать «одинокий белый парус». Кстати, со словом «парус» есть проблемка. Я не знаю, как будет «белеет». Допустим, «being white». Все люди, которые хорошо знают английский, сейчас выключайте, проматывайте. Это будет больно для ушей. Поэтому «белеет» — это «being white». «Одинокий» — это «lonely», но «парус». Я играла в Sea of Thieves, «Море воров», и там очень мультинациональное комьюнити, официальный язык английский, и очень тяжело найти себе игроков из России. И все, кто играет, как бы знают английский хорошо, и коммуникация там в основном на английском. А игра — это про пиратов. И вот там был парус. Я играла в эту игру достаточно долго, но я так и не запомнила, как будет парус по-английски. И это было такое простое, емкое слово, я аж удивилась, что оно настолько простое. Ну, в общем, lonely парус being white. Смотря какой fabric, смотря сколько details. Пишем по-русски. В тумане море голубом. Я скажу в голубом тумане море. Голубой, ультрамарин. Blue, light blue. Дымчатый голубой. Типа лазурь. Антрацит. Ладно, у нас будет light blue. На рифму мы не претендуем. В тумане in the light blue. В тумане. Fog, море. Of sea. In the light blue fog of sea. Дальше интереснее. Что ищет он в стране далеком? What? Ну, did, do you это сейчас? What did he? Парус ищет. Значит, it search. Где, как в стране далекой, правильно по-английски? Far, far away. Country. Так и запишем. Я уверена, search тоже будет по-другому. In the country far away. Что кинул он в краю родном? What did it кинул? Оставил. В краю родном. В краю родном. Край родной. Край родной. Как будет вообще родной? Вот с этим проблемка. Что он оставил? Lost это же потерял. On the, in the, don't know. In the. Родной. Native. Типа, как родной язык. Native language. Да, будет native. Край теперь. Земли, типа, сказать. Место, может быть, место. Только не место как сид, типа, место, а место как земля, край. Area. Оставила. Stay, being stayed, have been stayed. Вот эти вот, которые из 3 слов конструкции, мне недоступны. У меня было 3 попытки протяженностью 5 лет. Я не поняла этих конструкций. Похрен, stayed. Дальше интереснее. Под ним струя светлей лазури, над ним луч солнца золотой. Отлично. Струя, поток, flow будет у нас. Under, a flow under it, светлей лазури. Lighter than лазурь. Наверное, так и будет. Лазурь. Над ним луч солнца голубой. Луч. Beam. Этот луч я знаю, потому что в университете у нас были инфракрасные лучи. Сейчас будет прикол, если это какая-нибудь фасоль, а не луч. Но фасоль это bean. Не under, как прям под, а типа above и below. Давайте поменяем. Осталось только понять, что из этого над, а что под. Сабнавтика below zero это ниже, значит above это выше. Under мы меняем на below. Луч у нас above. A beam above it, солнце золотой. Блядь, золотой. Ну тогда a golden sun beam above it. А он мятежный. Ищет бури. Как будто в буре есть покой. And you know we don't give up, cause that's your birthday. And but. Он and it. Кстати, слово мятежник у меня тоже было из игры Sea of Thieves, и я тоже его забыла, потому что я его не использую. Прям. Ну, видимо, я его не вспомню. И он and it мятежный. Сколько details. Опять ищет. Search for storm. Riders
буре есть покой. Like a storm has a peace. Peace это покой. Peace или inside. Третьи 4 стишка не помнят. Ой, там что-то, короче, шумели волны, мачта гнулась. Короче, трещит все, а ему нравится. Вот такое там. Это мы узнаем позже. Пошлите гуглить перевод. Играют волны, ветер свищет. Да-да, переведем. Играют волны, ветер свищет. A waves. Я не знаю, кстати, надо ли в начале или the. Я просто как чувствую. Play. Wind whistle. What whistles? И мачта гнется и скрипит. Мачта я не знаю. And. Гнется и скрипит. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое... Если скажу кудрявица, это считается? And. Напишем просто шумы. Noises. Увы. Oh no. God damn. Увы. Oh no. Didn't charge for happy и не отчасти бежит. And didn't бежит. Run away from it. Снова надо повторить happiness. Все, смотрим теперь официальный перевод Лермонтова. Следующий этап. Мы заходим в переводчик. Эти слова, которые мы не знаем, нам придется дописать. Окей, парус. Sail! Ёпт! Sail! Мятежный. Rebellious. Причем я знаю группу Black Rebel Motorcycle Club. Мачта. Must. Все. А вот теперь мы читаем перевод. Белеет парус одинокий. Моя строчка. A lonely sail being white. Его строчка. A lonely sail. A lonely sail. Is flashing white. Я попала почти во все слова. В тумане море голубом. Amidst the blue mist of the sea. Mist, туман. А что такое fog тогда? Туман. Окей, мы попали в the blue. Просто of sea. Что ищет он в стране далекой? What does it seek in foreign lands? Does. Почему я говорю did? Мы это не засчитываем. Ошибка в грамматике. In the country far away. Что кинул он в краю родном? What did it leave? Leave просто оставил. Ирина. Behind at home. Они перевели это как дома. О, кстати, здесь я в did попала. А почему тогда там does? Типа он ищет. Это продолжительное время, а кинул это уже прошлое. Вот в чем была моя ошибка. Играют волны, ветер свищет. Его строчка waves heave, wind whistles. Я не знаю, что такое heave, но waves, wind и whistles мы попали. Проблема в букве А перед ними. И мачта гнется и скрипит. The mast. It bends and creaks. У меня and must, curls and noises. Ну, тут вообще все мимо. По-любому, это было без вариантов перевести правильно. Хотя creaks я знаю, потому что у одной из компьютерных игр есть такое название. Увы, он счастье не ищет и не от счастья бежит. Вот здесь сейчас будет интересно. Увы, у них есть слово alas. А перевели они как он ищет несчастье. Я-то переводила с упором на не ищет, а не на несчастье. Мы попали в it и в happiness. Больше ни во что. То же самое со строчкой «не от счастья бежит», да? Nor happiness doesn't escape. Он бежит, но не от счастья. Но вы поняли. Я ни во что не попала. Я писала, что не бежит. Она была от несчастья. Под ним струя светлей лазури. Below a current azure bright. Помните, мы меняли under на below? Below. Вот, поэтому мы попали только в слово below. Над ним луч солнца золотого. Above. A golden ray of sun. Above. Мы попали в слово above. И в golden, и в sun. Ну ничего страшного. А он мятежный просит бури. Rebellious. It seeks out a storm. Соответственно, я попала в rebellious и в storm. И последнее. Как будто в бурях есть покой. As if in storms it could find peace. It could find peace. Снова проблема восприятия русского и английского. На существительное упор делаем. В английском они говорят, как будто он сможет найти покой в бурях. То есть они перекладывают на действие. Я попала в ничто, кроме слова peace. Мне очень нравится, как получилось, потому что ровно половину стихотворения я мимо. Но ничего страшного. Мне понравилось. Я в восторге. Спасибо, это был английский с Ириной.